снег. Смотрите, что. Хороший взял. Башка какая. Поклевочка. Пошел. Сейчас доволен. Большие клюют. Опять моя тоже. Еще один. Он что, по лункам пошел. Где-то-то взял. Мелковатый пошел. Не успел опустить в другой. И другой такой. Смотрите, что. И в третий подплыли. О, как заглотил. Вот очередной. На две удочки, причем опять не успел. Снять. Вот. Глубина смешная. Кивок у меня кончился. Видите, что делать? Сидит. О, сошел. Сидел. Значит, не мой. Сегодня прохладно. Минус 17 было утром. Сейчас не знаю, в палатке уже ничего. Пар идет завтра. Все-таки я его выцедил. А так подергивает. Да ну. Подергивает на все подряд. Сидит уже походу. Сидит. Видите, как поклевывает. Лисенку поставил стройничком. Смотрите, еще как он заглотил, как его теперь доставать оттуда. Че не представляю. О, достал. О, какую малюсенькую. Шевелит опять. Здесь пока тишина.
чем я опять? Очередной. Ох, не хочет заходить. Расклевалась. Эх, обманул. Не даю. Ну, взял. Все-таки взял. Вот, хорошенький попался. Червя надо менять. Давай. Сичка. Нет, сидит. О. Маленький такой. На свежего червя-то. Движение такое, что туда-сюда бегают. Видимо, не клюет нигде. А в палатке ничего, хорошо, тепло. Сиди себе спокойно, жди. Ему пофигу. Накололся и дальше клюет. За нижнюю губу засек его. Есть. Небольшой, но есть. А то ничего как цепляется. Не знаешь, куда шевелиться. Так, один есть. Хороший ебать. Извиняюсь за мат. Смотрите какой. Вот это кабан. Ого. Рыба дня. Офигеть. Что ж, подведем итоги нашей рыбалки. Сегодняшний улов, не знаю, сколько здесь штук, самый большой попался, последний, после завершения. Всем спасибо за просмотр, подписываемся, если есть желание.